Всем привет, меня зовут Артем. Сегодня у нас интересный обзор парного помещения, как вы уже могли обратить внимание. Но нюанс в том, что это не совсем парная, это макет парной в одном из наших шоурумов, расположенном на Выборгском шоссе 212, куда мы вас с радостью приглашаем для того, чтобы рассказать про эргономику парной, как ее обустроить, какие материалы применять, как сделать вентиляцию и какую печку вам следует подобрать. Основные моменты на примере нашей парной, которую мы рассказываем нашим клиентам, гостям, посетителей нашего шоурума на Выборгском шоссе. Вы, наверное, обратили внимание, что здесь нет так называемых насестов, как мы называем. Да? Это первый уровень, второй, вообще третий уровень. Многие считают, что чем жарче, тем круче, но мы за здоровую баню. Температура 60, влажность 60, то есть это правило 120. Возможно, температура будет и 70, но при этом влажность 50. Но чтобы получить хорошее ощущение после парной и в процессе парения, мы рекомендуем все-таки вот на этих температурах останавливаться. Правило 120 действует, это физика и теплотехника. Чтобы обеспечить комфорт нахождения, да, мы начали с полка, мы делаем широким, минимум 800. Высоту от пола мы делаем 730, для того, чтобы можно было положить матрас. Такая высота обусловлена тем, что вы возьмете веники в руки, например, будете парить семью, либо гостей, друзей, и вы сможете спокойно работать. Если бы это был, опять же, так называемый насест, все вы их помните, тогда бы я стоял бы либо в 3 погибели, либо от нижнего полка отходил бы дальше и пытался бы парить. Но это те еще мучения. Второй важный момент – это, конечно же, кислород внутри самой парной. Должен быть и приток, должен быть выход, должен быть залповое проветривание. Если у нас есть печной угол, а он у нас всегда присутствует, это электрическая печка, дровяная печка, печка может быть закрытой каменкой, печка может быть просто накал печь, которая греет сетку, печка может быть и кирпичная, к ней тоже нужно подводить воздух. Свежий воздух подводится непосредственно под печь, нагреваясь, он поступает в парное помещение, и важный момент, куда-то должен уходить отработанный воздух. В данном случае мы используем систему BASTO. Есть клапан в нижней части, как раз таки тот воздух свежий, который поднялся, он вытесняет воздух уже холодный. Холодный воздух уходит непосредственно в канал, поднимается и уходит уже в атмосферу. Еще один момент для того, чтобы получить кислород в парном помещении, это форточка. Она располагается над полком для того, чтобы либо в процессе парения, либо уже после обеспечить большой объем притока воздуха. Не только от печи, да, которая расположена, но и с улицы. Еще одно правило к правилу 120 – это правило 3Т. Тепло, темно и тихо. Подсветку внутри парной мы рекомендуем делать минимальной. Либо это подсветка панно, можно по углам поставить LED-ленту, можно под полок завести LED-ленту. Вот, сделать минимальное количество света, чтобы было комфортное нахождение внутри, чтобы вы входили в некий транс, назовем так. Наверное, опять же обращусь к саунам, которые вы помните, когда там все мигает, блещет, такая RGB цветовая терапия, больше похожа на дискотеку. Все-таки мы приходим за расслаблением, за умиротворением. Поэтому свет IP68 лента, либо есть цокольные светильники, которые расположены под низом керамические. Вот, минимум света. Для чистовой отделки парной мы используем разные породы дерев. Наша любимая – это ольха. Применяем мы либо толстомеры от 2,5 см, да, это не обрезная доска, у нас здесь показаны образцы, либо это вагонка, да, широкая, которая имеет толщину 1,5 см. Для чего это нужно? Для аккумуляции тепла и, опять же, для создания микроклимата. На тоненькой сухой вагонке, опять же, это в фитнес-клубах, ну и в саунах, которые мы уже упоминаем в СУЕ, вы помните, да, вот эти ощущения, когда обжигает. Даже при том, что вы пытаетесь увлажнить воздух, деревяшка не впитывает, она слишком тонкая, ей не хватает. И постоянно идет жжение, такой режим Столивара. При использовании именно толстомера получается режим, условно хамама, когда все прогревается, вы накидываете в закрытую каменку печи, в парогенератор воду, которая
заполняет помещение, проникает внутрь стены и уже потом идет обратно в помещение. Комбинаций по материалам, по отделке стен может быть великое множество, но основные из них это, конечно, вагонка. Мы используем широкий профиль. Это может быть ольха, липа, это может быть даже ясень, это береза, сосна новозеландская, к примеру. Также используем необрез. Необрезная доска — это вот таким вот живым краем. То же самое кела, ольха, липа. Есть ясень необрезной. В одном из коммерческих проектов мы его использовали. Можно протестировать пар для гурманов, поселок имени Свердлова. Поэтому дизайн можно варьировать, комбинировать, объединять, делать панно интересные, делать вставочки, фитополки. В общем, как вам больше по душе. Еще один важный момент хотелось бы рассказать про пол в парной. Мы его рекомендуем делать керамическим, то есть плитку, и обязательно теплый пол укладывать внизу, либо водяной, ну на край электрический. При монтаже, если вы будете это делать самостоятельно, обязательно делайте керамический борт по периметру всей парной. Это обеспечит вам сохранность дерева очень длительное время. Если упирать ее в пол, как сделано в саунах, ну вы, наверное, даже это видели, он чернеет, впитывает воду и потом уже разрушается. Ну и, конечно же, важный момент — сердце парной, сердце бани, сам печной угол. Его необходимо делать противопожарным, даже если вы используете электрическую печку. Потому что температура камней зачастую превышает 400 градусов. Соответственно, плюс-минус такая же температура будет и пара. Противопожарную стенку мы рекомендуем облицовывать либо натуральным камнем, либо также можно использовать керамогранит, либо даже металлические изделия. Но в любом случае стенку нужно защищать для любого типа приборов. Также мы рекомендуем на потолок, если высота меньше метра, ставить специальные термозащиты. Потому что пар пробивает вагонку, высушивает ее, происходит усталость дерева в данном случае, и это может привести к воспламенению. Если вы обратили внимание, у нас здесь нет двери, но при всем при этом есть специальный парозахват, который обеспечивает защиту от выхода пара наружу, если вы используете, например, стеклянную дверь, либо деревянную, которую могло и повести. Двери могут быть различные, опять же, со стеклом, без стекла, с стеклопакетом, глухая. Все зависит от того, какую баню вы для себя строите. Но мы всегда говорим, строим баню здорового человека. Если вы хотите, чтобы вас проконсультировали, приезжайте на Выборгское шоссе, посмотрите наш макет, мы вам сделаем полный расчет под вашу идею. Но если вы только в стадии проекта и только подбираете себе печь для бани, либо интересные идеи по парной, ниже у нас есть ссылка на наши выполненные проекты, также на то, как подобрать печку в парную. Переходите, мы вам все расскажем.